слушатель. Здравствуйте, Айрат. Здравствуйте. Можно присылать вопросы по ходу нашего эфира. Это прямой эфир, и поэтому я смогу прямо в прямом эфире все интересующие вас вопросы задать. Главное, не забывайте подписываться. Номер +7 927 304 10 51. Ну и смотрите нас в Фейсбуке и на Ютубе, там прямая трансляция. Первый мой вопрос к вам непосредственно как к политическому деятелю. Сейчас началась предвыборная кампания в Курултай-Республике. Как-то обращаете ли вы на нее внимание, следите ли вы за тем, какие кандидаты выдвигаются? Я уже говорил, что существует запрос со стороны активной прослойки граждан к участию в этих выборах. Хотя, я уже тоже говорил, Госсобрание не является у нас парламентом и никакой значимой, незначимой роли в жизни республики не играет. Это просто такой симулятор. Но, тем не менее, я вижу, что предотвратить этот процесс не удастся. Люди хотят участвовать, и это хорошо. То есть на фоне вот этой политической активности, избирательной кампании можно встречаться, доводить свои идеи. И даже если обсчитают 9 сентября, а я уверен, что обсчитают, то народ просто будет злее, жестче и поймет, что надо использовать какие-то другие методы политической борьбы. То есть вы считаете, что надо использовать выборы в Курултай не для достижения цели попасть в Курултай, а для того, чтобы свои идеи донести во время кампании? Да, участие ради участия, а не ради победы. Даже если кто-то пройдет, вот есть такие люди, может быть, они наивные, они думают, что все равно там я это в каком-то... Это кто, например? Вот вы можете назвать кого-то? Я не хочу называть фамилии, может быть, они еще изменят свои решения, но есть такие, причем это в основном люди, которые ранее никогда нигде не участвовали в каких-то избирательных кампаниях, то есть опыта ведения этой кампании, опыта непосредственного общения не с административным ресурсом, а с административным произволом. Они не имеют. Поэтому они думают, что прекрасно их всех встречают, есть известность, авторитет, влияние. А как вы считаете, надо ли использовать праймерис Единой России для того, чтобы, например, на дебатах свои идеи доносить? Даже если ты не поддерживаешь Единую Россию. Праймерис Единой России? Это партия такая? Это предварительное голосование партии Единой России, да. Я вообще не знаю такой партии. Я что-то слышал краем уха про каких-то жуликов, про каких-то воров. Что такое Единая Россия, я не знаю. Как партия я не представляю, что это такое. Как объект будущих мероприятий после победы народного режима, скажем так, тогда, возможно, можно использовать это определение как партия. Потому что за весь этот бардак и за все это воровство, конечно, кто-то же должен ответить. И, наверное, это будет и Единая Россия. А вы для себя определили, что вы не будете участвовать в выборах в Курултай, я правильно понимаю? Да, я как кандидат, по крайней мере. Как кандидат я не участвую. Почему? Во-первых, я объявил о том, что я иду в президенты Республики Башкортостан. Но это же не в этом году, а в следующем еще есть тем время. Тем не менее, как можно там с уровня президента опускаться до уровня какого-то госсобрания? А потом я, как говорил мой старшина, правда, это не печатно, не могу это озвучить. В общем, суть такая, то, что вы сегодня на завтрак съели, а я 8 лет назад, и так далее. Я участвовал в избирательных кампаниях дважды в Госсобрании и дважды в Государственную Думу. И шишки я набил, поэтому это абсолютно бесполезное занятие. То есть я им лично заниматься не буду. И я хотел сказать, даже если кто-то питает иллюзии, что он пройдет, и что-то он в Госсобрании добьется, и это будет какая-то трибуна. Кстати, это такое. Слушайте, мы же знаем примеры. Смотрите, как, например, в Москве оппозиционные депутаты проходили в местные городские советы. У них же получается, Илья Яшин, например, да? А что получается? И как он сейчас ведет деятельность на посту главы совета? Это не что иное, как имитация бурной деятельности. Почему имитация? Если вы посмотрите имитация. Его отчет о деятельности, вы увидите, что он реально Я знаю, вы говорите о так называемой теории малых дел, это абсолютно... эту теорию малых дел, их придумали трусы.
почему малых дел? Ты в рамках города делаешь какие-то Да невозможно, дела, невозможно изменить что-то в рамках отдельного города. Невозможно. А в рамках республики? В рамках республики, конечно, можно. Ну, а мы говорим про выборы в Курултай. Ну, что такое республика? Республика равно государство. Это записано в Конституции. И если мы приходим к власти в республике, и это не просто республика у нас действительно республика. Мы республика номер один. И исторически, и ментально, и политически. Другое дело, что все последние 28 лет вот это выхолащивали. А я думаю, Башкирская республика и башкирская политическая нация, я подразумеваю широкие активные слои, они скажут очень веское свое слово в будущем. Вот вы, насколько я понимаю, сотрудничаете с организацией Башкорт, общаетесь, по крайней мере. Они говорили, что собираются своего кандидата на выборы в Курултае выставлять. Вот вы будете его поддерживать, если он пойдет с той повесткой, о которой вы сейчас говорите? Во-первых, мне категорически не нравится слово «сотрудничать». Сотрудничают с ФСБ, сотрудничают с МВД. Я никогда ни с кем не сотрудничал. Значит, в данный момент речь идет о том, что есть некие партнерские тактические союзы, есть консультирование, есть подсказки, направления. Вот, наверное, вот это лучше так называть. Скажем так, процесс политического консультирования. То есть вы разные представляете сегодня политические силы. Вот вы те, кто вас поддерживают, и организация Башкорт. Вы не пересекаетесь? Нет, немножко не так. Башкорт все-таки в силу своего объективного развития это молодежная общественная организация башкирская национальная. Молодежная общественная. Это, во-первых. С политической повесткой. Ну, я в каком-то эфире говорил, что это организация, которая стремится стать политической, но она не стала еще политической. Им еще надо расти и развиваться. А я представляю политическое движение. Что такое политическое движение? Политическое движение – это движение, которое, во-первых, открыто провозгласило, что оно борется за власть, и второе, всей своей жизнью, поступками, действиями оно идет к этой власти, идет к взятию, разумеется, мирным путем политической власти в республике. Ваше движение есть какое-то название? Четвертая республика. Четвертая республика, конечно. Да? Это не зарегистрированная организация? Нет, а зачем нам регистрироваться? Пример, я помню, когда организация «Конгресс башкирского народа» регистрировалась, они говорили, что они хотят, это и позволит им какие-то гранты, например, получать. Ну, я не могу говорить за эту организацию. Я думаю, они не только гранты могут получать, но гораздо что-то еще большее, существенное. Вот. Нет, принципиальной позиции мы не регистрируемся у этого государства, потому что мы его не признаем. Оно нелегитимно. Легитимность – это понятие не юридическое, а психологическое. Психологически мы не чувствуем, что это наше государство. При этом вы намерены участвовать в выборах, организованных этим государством? Конечно, для того, чтобы упразднить вот этот политический режим, но сохранить наше государство. То есть вы готовы поучаствовать в нелегитимном инструменте этого государства для того, чтобы потом его как-то устранить? Совершенно верно. Здесь как раз-таки тот случай, когда цель оправдывает средства. Но вы как-то выбираете, где вы хотите участвовать в государственных институтах, а где вы не хотите. Ну, конечно, я же свободный человек. Там, где есть выбор, там уже свобода. Тут приходят вам смс-ки, я попрошу наших радиослушателей подписываться обязательно, вот с подписью как-то правильнее, если я буду с вашим именем задавать вопросы. Я видела недавно о том, что вас объявили президентом Четвертой Республики. Что это означает? Вот, как это можно ощутить, как это можно понять? Ну, немножко не так, или чуть-чуть не так. Речь о следующем. Было собрание актива нашего движения. Сколько политического, человек? Ну, человек 60. В активе или вообще Нет, в вашем движении? Вот в этом собрании, вы сказали, сколько было человек. На собрании участвовало где-то 50-60 человек. Разумеется, никаких протоколов мы не ведем, если кого интересует. Вот, но это действительно активисты, за каждым из которых стоит опыт, жизнь, авторитет, влияние и десятки или сотни активных людей с активной гражданской позицией. Вот. И на этом собрании, во-первых,
единодушно была одобрена сама идея Четвертой Башкирской Республики. А я напомню, что впервые эта идея прозвучала в моей книге «Свобода и независимость», разумеется, запрещенной, в 2008 году. И потом, далее, в других своих статьях, книгах я развивал политический проект Четвертой Башкирской Республики. Так вот, впервые вот эта идея из текста, из письма перекочевала, скажем так, в умы, и она была озвучена. И единодушно была одобрена. То есть люди сказали, нам такая Третья Республика, которая фактически является колонией, она нам не нужна. Нам нужна другая республика. И эта республика, Четвертая Башкирская, Айрата Дильмухаметова. Я правильно понимаю, Сейчас, что... минуту. Это первый момент. А второй момент. Некоторые выступающие, и они тоже были поддержаны, и я хочу сказать, никто их не просил, это просто они сами сказали, что для них Айрат Дильмухаметов уже является на сегодняшний момент легитимным действующим президентом, лидером. Когда вы приходите на собрание ваших организаций, вас встречают словами там, «Здравствуйте, президент», вас представляют как президента? Что это означает? Вот мне интересно. Это означает просто признание. Просто признание. То есть у нас жизнь как устроена? То есть не признают Рустема Хамитова, не признают вас как президента Республики Башкортостан. Рустем Хамитов, он не президент. Он президентом, он сам отказался от этой должности. Тем самым, конечно, то есть вы, получается, нанеся над ущерб и себе, и для республике. этих людей. Конечно, конечно. Они Хамитова не признают, но они признают меня, и, как говорят многие, готовы выполнить любое распоряжение, приказ. Ну, то есть это, вы знаете, как была, когда предвыборная кампания Навального, люди тоже говорили, мы не признаем Путина, наш президент Навальный. Вот сейчас Навальный создал партию, правда, пока он там под арестом находился, там, сами его сторонники провели собрание, называется она там «Россия будущего». Вот я правильно понимаю, что ваше движение – это что-то подобное? То есть есть некий образ того, как должна выглядеть республика, и люди, которые в этом движении, они видят вас в там, Четвертой Республике, в Республике будущего, как президента. Ну, есть не просто образ будущего, как у Алексея Навального. Вот у него действительно, наверное, образ. У нас не образ, у нас проект. Проект отличается от образа тем, что он прописан. Там прописаны какие законы, которые вы будете принимать? Не законы, а концепции и программы. Закон еще не опубликовано, ее можно посмотреть? Во всех моих книгах, во всех моих статьях, как в одной экспертизе ФСБшной было написано, сквозь всю брошюру красной нитью проходят генеральные смыслы Четвертой Республики. То есть запрещенная такая брошюра, ее сейчас нельзя где-то в интернете, в открытом доступе. У меня почти все книги запрещенные статьи, но тем не менее то, что разрешено, то, что можно найти в интернете, там все это есть. И политическая программа, и парламентская, конституционная, жилищно-коммунальная, денежно-кредитная, валютная, какая хотите. Все основные стратегические столпы функционирования государства, республики, они все, конечно, давно прописаны. Я же не могу претендовать на президентство, если я ничего в предмете не понимаю. А я понимаю полностью от и до. И мне не надо терять ни час, ни два, ни три для того, чтобы вникнуть в дела. Ну, то есть потом вы просто пойдете на выборы с вот этой программой, которая у вас уже написана, принята в вашей организации. Да, и более того, мы где-то, наверное, через месяц, через полтора начнем уже каждый месяц посвящать обнародованию какой-то конкретной программы. А вы не боитесь, что она будет признана экстремистской? Если ее уже признавали до этого, то как бы само название «Четвертая Республика» натолкнет правоохранительные органы на что-то запрещенное. Да? Мысль о том, что это что-то запрещенное. Тогда надо все подряд запретить, тогда и понятие Третья Республика надо признать экстремистской. Вот сегодняшний политический проект. Никто им не пользуется, вот прям в широком публичном пространстве никто так не говорит. Ну, может быть, мы в разных публичных пространствах с вами обитаем. Вот там, в тех пространствах, где я обитаю, там все это признано. Это тоже ведь, я скажу, лет 12-15, как введено. Первая республика Валидовская, вторая советская, и вот нынешняя постсоветская. Так что все это признано на самом деле. А кто эти люди, которые сейчас вас поддерживают? В первую очередь, это по национальности башкиры, они преобладают. А у вас есть какой-то
ценз, что ли, да, что нужно обязательно быть башкиром, чтобы состоять в вашей организации? Нет, вы что, никакого ценза нет у нас ни национального, ни религиозного. Но как-то так получается, но само, что, видимо, это более такой активный, пассионарный народ, ответственный который ощущает себя ответственным за свою землю, за свою республику. Более пассионарные они, более с активной гражданской позицией. Но я уверен, что у нас абсолютно все слои, все этногруппы будут представлены. Критерий только один. Я уже говорил, собственно, ядро башкирской политической нации, там все представители всех трех этносов вольются. Главное — это пассионарность. А эти люди из районов или они из Уфы? Они отовсюду. Из городов, с районов, из Уфы. Угу. Давайте тогда я перейду к вопросам слушателей. Вот Айрат вас спрашивает, следите ли вы за судьбой Роберта Загреева, где он отбывает наказание, держите ли вы связь и когда он выйдет на свободу? Роберт Загреев выйдет на свободу в начале октября, дай бог. Он отбывает наказание на шестерке строгого режима в Курганской области, это 40 километров от областного центра, поселок Иковка. Ход режима в лагере «Черный», он сидит на общем положении, в бараке, в отряде, то есть он не в СУСе, как я. А по последней информации у него все нормально. Каких-то вопросов с администрацией или с другими осужденными у него нет. Ну, я напомню еще раз номер для СМС, +7 927 304 10 51. Не забывайте подписываться. У вашего движения сейчас есть какие-то политические силы, которые вас поддерживают? Или если никто не изъявил такого желания, вы готовы с кем-то сотрудничать сегодня из таких реальных политических сил в республике? Ну, конечно, мы готовы сотрудничать с любой организацией, или, как я говорю, с любыми субъектами политической деятельности, которые разделяют идеи 4-й Башкирской республики. Это, во-первых. Но, во-вторых, проблема в том, что... Слушайте, а может быть, мы это упустили? Извините, основная идея 4-й республики, это в чем? Ну, если коротко, свобода, демократия, равноправие. Если очень коротко. Хорошо. Вот. А по поводу второй части вашего вопроса, у нас в республике политических сил структурированных нет. Ни одной назвать не можете? Нет. В одной своей книге я писал, что всего лишь два политических субъекта у нас присутствуют в республике. Первое — это администрация главы и ее сателлиты. Ну, допустим, вот... Структурированных вы имеете в виду, имеющих представительство по всей Башкирии или что? Вообще имеющие политическую субъектность. Штаб Навального вы не рассматриваете как политическую силу? Нет, конечно, какая-то политическая сила. А что тогда не такое? Ну, это некое такое массовое движение, протестное, но оно абсолютно не структурировано. Это, во-первых, оно не политически субъектно. А если проще выражаться, я когда перехожу на научный термин, меня многие не понимают, у них нет повестки республиканской. А если у них нет республиканской повестки, как они могут быть политическим субъектом республиканским? Это представительство, это филиал, значит, вот на данной территории, даже не в данной республике, на данной территории вот этой Московской российской партии и только. Ну, вы знаете, активисты штаба Навального пытаются бороться с какими-то местными проблемами. Молодцы, пусть продолжают дальше бороться. Можно еще 100 лет бороться там с дырами, с ямами. Мы избираем другой, более лаконичный, короткий, эффективный путь. Это взятие власти в нашей республике. Почему вы думаете, что на выборах Курултая никому не удастся победить, а на выборах президента вам удастся победить? Сейчас я отвечу. Так вот, и ранее я писал, что, допустим, вот в период руководства УФСБ Палагиным, ФСБ было сателлитом администрации. То есть первый субъект — это, собственно, действующая власть здесь. А второй субъект политический — это моя работа 2011 года, это спящий башкирский народ, политически спящий. Так вот, сейчас вот этот второй ранее спавший субъект,
он проснулся, и он политически структурируется. Нам нужно сейчас прерваться на московские новости. Мы через несколько минут вернемся. Я напомню, что это прямой эфир. У нас в гостях сегодня Айрат Дильмухаметов, политический деятель. Присылайте вопросы. Номер +7 927 304 1051. Через пару минут вернемся в студию. В Москве 13:30. Добрый день. Краткий выпуск новостей в эфире «Эхо». Правительство России готово снизить акцизы на бензин и дизельное топливо в связи с ростом цен. Минфину поручено до 28 мая подготовить соответствующие предложения, сообщает Интерфакс. По оценке экспертов, опрошенных «Ведомостями», из-за снижения акцизов бюджет может потерять во втором полугодии около 100 миллиардов рублей. Топливо дорожает в последнее время в большинстве российских регионов. В апреле средняя розничная цена литра превысила 40 рублей. Российский топливный союз называет рост цен беспрецедентным. Банк ВТБ прекратил сотрудничество с компаниями Олега Дерипаски и не выдает им новые кредиты. Об этом в интервью американской CNBC сообщил глава ВТБ Андрей Костин. Он добавил, что банк ждет дальнейших решений Минфина США в отношении структур, связанных с Дерипаской. Мы, его большой кредитор, и должны получить свои деньги, подчеркнул Костин. Олег Дерипаска попал в расширенный санкционный список в начале апреля. Ограничительные меры введены в отношении некоторых российских чиновников и бизнесменов, включая самого Костина. Министерство культуры категорически против блокировки сервиса Booking.com на территории России, сообщает Интерфакс со ссылкой на пресс-службу ведомства. Минкульт не имеет полномочий по запрету на использование сервиса и планов по какому-либо регулированию его деятельности, сказала директор департамента туризма ведомства Ольга Ярилова. Она подчеркнула, что Booking.com в России ничто не угрожает. Министерство обороны России опубликовало в Ютьюбе видео залпового пуска баллистических ракет «Булава» с подводного крейсера стратегического назначения «Юрий Долгорукий». 4 ракеты запущены 22 мая из акватории Белого моря по целям на полигоне Кура на Камчатке. Как отметили в Минобороны, стрельба таким количеством ракет с подводного крейсера была выполнена впервые. Подчеркивается, что поставленные задачи успешно выполнены. У покупателей новых машин с 1 июля могут возникнуть проблемы с оформлением полисов ОСАГО из-за прекращения оформления паспортов транспортных средств в бумажном виде. В перечне госорганизаций, с которыми взаимодействуют страховщики, нет администратора системы электронных ПТС, рассказал «Ведомостям» глава Российского союза автостраховщиков Игорь Юргенс. В управлении уведомили Центробанка и Минфин. В ЦБ заявили, что владельцам новых автомобилей будут выдавать распечатку выписки электронного паспорта, по которой можно будет купить ОСАГО. Юргенс говорит, что такая выписка не будет иметь юридической силы. Министерство образования Московской области рекомендовало ограничить выезды подмосковных школьников в Москву на празднование выпускных в дни чемпионата мира по футболу. Для въезда экскурсионных автобусов в Москву потребуется особая аккредитация. Ранее пресс-служба Министерства транспорта Подмосковья сообщила, что въезд автобусов в Москву будет ограничен с 1 июня по 17 июля, напоминает Интерфакс. Участок Филевской линии московского метро между станциями Киевская и Кунцевская будет закрыт в ближайшие выходные 26 и 27 мая. Это связано с ремонтом путей в рамках реконструкции наземного участка. Филевская линия возобновит работу в обычном режиме в понедельник в 5:30, сообщает пресс-служба метро. В Москве сегодня и завтра переменная облачность без осадков и плюс 22-24. Ирина Меркулова, служба информации, «Эхо Москвы». Реклама. Афиша исторического парка «Россия. Моя история». Исторический парк «Россия. Моя история» – это масштабный мультимедийный комплекс, в экспозициях которого представлена вся история России от конца первого тысячелетия до современных дней. Более чем тысячелетняя история страны дается здесь панорамно при помощи современных технологий. Это настоящий живой учебник истории России, полюбившийся школьникам и студентам за свою наглядность и увлекательность.
Материалы экспозиции рекомендованы Министерством образования и науки Российской Федерации и расположены на площади более 7000 квадратных метров. Уточнить любую интересующую информацию можно по телефонам 287 29 53 и 286 6066. Да что там за люди в горсовете решения принимают? Хотите узнать, что за человек уфимский депутат? Слушайте программу «Депутаты и факты», и вы узнаете, что за люди принимают решения в городском совете. Оригиналы программ по понедельникам, средам и пятницам. Телефон рекламной службы «Эхо Москвы» в Уфе. 216 35 99. Будет реклама, будет и эхо. На то мы и партнеры. Персонально ваш. Продолжаем прямой эфир на «Эхе Москвы» в Уфе. Простите, у микрофона Дарья Кучеренко. Это программа «Персонально ваша». В гостях у нас сегодня Айрат Дильмухаметов, политический деятель. Присылайте вопросы, номер +7 927 304 10 51. Так вот, я вам задала вопрос до перерыва на новости, и вы не успели на него ответить. Вы говорите, что нет смысла участвовать в выборах в Курултай, потому что там ты просто не пройдешь. Да? Этот инструмент этой власти сегодняшней, он неэффективен для использования. Почему вы тогда уверены, что выборы президента республики, главы республики, да, все-таки выборов президента у нас нет, выборы главы республики, которые пройдут тоже уже довольно скоро, они позволят вам стать главой республики? Почему вы думаете, что вот там получится все? Нет, смотрите, твердой уверенности, конечно, такой нет и быть не может, но я исхожу из того, что по целым объективным критериям политическая и экономическая ситуация, она меняется стремительно. И то, что мы видим сегодня, в 2018 году, в следующем году вот эти условия, они кардинально изменятся. Кардинально изменится? Кардинально изменится. И состояние власти, в первую очередь, понимаете, что вообще вот власть делает властью? Это такое вот незримое ощущение, которое разлито в воздухе, ощущение собственной правоты, правды, справедливости. И когда вот эти понятия растворяются в воздухе, власть становится очень шаткой. Она держится только на штыках, если образно говорить. Вот. А на весах истории всегда побеждает та сила, за которой стоит правда. И именно вот это ощущение придает мне уверенность. Что касается каких-то практических моментов, конечно же, я знаю, что мы столкнемся с ожесточенным сопротивлением, но я думаю, что это сопротивление будет сломлено. И пусть даже не на выборах главы 2019 года, ведь мое объявление об участии в борьбе за пост президента и в борьбе за новую Четвертую Республику, оно же долгосрочное. Я же сразу сказал, оно не ограничивается 2019 годом. То есть, допустим, в сентябре 2019 года мы не сможем сломить вот эти массовые фальсификации, но тогда мы включим план «Б». План «Б» в чем заключается? И политическая борьба будет продолжена и в 2020 году, и далее. В теории это все, конечно, красиво звучит, там, что что побеждают те на стороне кого правда и так далее, но есть очень простые политические механизмы, с помощью которых можно останавливать таких, как вы, просто не зарегистрировать вас и все, понимаете, и найти у вас какие-нибудь нарушения, и все люди поверят, что действительно у вас, например, что-то не задекларировано было, или что, я не знаю, вон судимость у вас есть, допустим, да, и все, и людям объяснят, почему вы не можете быть кандидатом, и все люди поверят. Большая часть людей. Но я бы так однозначно не говорил за всех людей. Какой-то, значит... Посмотрите, как получилось с Алексеем Навальным. Были же опросы людей, которые говорили, да, он уголовник, все правильно, что его не регистрировали. Людям по Первому каналу объяснили, как это работает, и все. Ну, нет, все-таки у нас ситуация, я говорю, другая. И в первую очередь, наверное, вот эта специфика национальной республики. Она имеет значение. Все-таки Россия — это где-то там,
и там, наверное, какие-то другие электоральные процессы Вы думаете, что действуют. здесь более либеральная демократическая атмосфера, чем в целом по России? Нет, я сейчас как раз-таки говорю о плане «Б». Конечно, можно меня не зарегистрировать. Мы, конечно, попытаемся это преодолеть в судебном порядке, но мы же не строим свою стратегию, политическую стратегию, исходя из решения какого-то там суда, будь то Верховного или Конституционного. Это во-первых. Но вы же легальным путем власть хотите Конечно, захватить? легальным. Во-вторых, они меня могут не зарегистрировать, допустим, и устроить аналог выборов, так называемых выборов, псевдовыборов 2014 года. Но вспомните 2014 год, к чему это привело? 14, да? 14. К чему это привело? Это привело к тому, что без всяких Навальных, без всяких призывов народ просто проголосовал ногами. Он бойкотировал эти псевдовыборы. На выборы никто не пришел. Мы же Тем помним, не менее, строй в стране не поменялся. Эти обнародованные цифры. Хорошо, ну а что конкретно, что кардинально поменялось? Нет, это изменилось, во-первых, я же говорю, что изменилось. На выборы пришло там 12-14% этих бедных бюджетников. И даже из них там большинство голосов отдали за этого коммуниста. А действующий глава, он не получил там ни 60, ни 70, он ничего не получил. Главное, какие цифры озвучит Центр избирком. Центр избирком вам скажет, 70% пришли, и все в это поверят. Да в это никто не верит. Да верят? Нет, в эти цифры давным-давно никто не верит. И в первую очередь не верит сама власть. Я же говорил, что ты власть тогда, когда ты сам считаешь себя властью, когда ты ощущаешь за собой силу, правду, поддержку. А они прекрасно знают, что они никто. Звать их никак. Они из себя ничего не представляют. Нету никакой политической силы, которая за них будет стоять, защищать. Никто за них на смерть не пойдет. Сколько людей готовы за вас поддержать? Пока это 60 человек. А Почему вот вы это... думаете, что вся республика встанет на вашу сторону? А вот это мы и увидим. Вот это мы увидим. Мы же... Почему я начал работать за 1,5 года? Потому что, если придерживаться вот этого дебильного законодательства, когда даже в такой огромной стране, как Россия, избирательная кампания ведется 2 месяца, за 2 месяца что ты сделаешь? Что вы сейчас уже делаете? Мы встречаемся с людьми, формируем региональные ячейки, штабы, мы занимаемся проблемами людей, слушаем их пожелания, наказы. И все это воплотится в наши программы, которые потом станут механизмами государственной политики. Пока это звучит так, вот очень обтекаемо, непонятно конкретно, в какие районы вы поехали, сколько у вас там было человек, и какие вы проблемы услышали, и как собираетесь как-то с ними бороться. Если собираетесь бороться или собираетесь ждать, пока вас изберут президентом, и уже тогда с чем-то бороться? Мы что делаем сейчас? Что мы можем? Мы можем обнародовать те вещи, которые мы исследуем. Например, мы были на юге, и у них... Вообще сейчас во многих городах и районах Республики Башкортостан мы повседневно получаем подтверждение нашего тезиса о том, что Башкортостан, сегодняшняя 3-я республика, это бесправная колония. То есть нас лишили всякой политической субъектности, и под прикрытием вот этой вертикализации, как я говорю, сюда завели российские компании, которые в основном хищническим способом выкачивают, добывают отсюда сырье. Как правило, по варварскому либо 3-му, либо 4-му технологическому укладу. А местное население не получает ничего, кроме отравления. Лозунг этих российских компаний один. Вам отходы, прибыль нам. Ваш лозунг в ответ какой? Первое. Обретение политической субъектности. А башкирский народ и башкирская политическая нация, это более широкое понятие, чем башкирский народ, должен стать, первое, источником власти своей республики, второе, собственником всех природных и общенациональных стратегических отраслей. Источником власти на практике. Я хочу понять, как это на практике будет реализовано. Вы становитесь, представим себе такую чудесную ситуацию, вы стали президентом Башкортостана, и вы начинаете формировать свое правительство, и вы принимаете на работу исключительно башкир. Потому что башкирская нация – источник власти, вы сказали так. Кто вам это сказал? Я вас спрашиваю, так это будет или нет? Нет, источник власти народ Башкортостана. Это, народ все-таки или башкирская нация? Конечно, народ. Но у нас же народ не един, правильно? Он отличается по многим критериям
первую очередь по национальному признаку. Как я уже говорил, более ответственным, более пассионарным является башкирский народ. Он является по 3 критериям. Во-первых, исторически. Во-вторых, с юридической точки зрения. Потому что это единственный народ, который здесь обладает правом на самоопределение. То есть ни татары, ни русские? Разумеется. Угу. У татарского народа есть право на самоопределение. То есть вы, например, сейчас сидите и говорите, республики. я вот как башкир более ответственна, чем вы, Даша, которая не башкирка. Конечно, если вот рассматривать меня и вас, у меня есть право на самоопределение в составе моего народа. Угу. А у вас, Дарья Кучеренко, право на самоопределение в составе русского народа тоже присутствует, но не здесь, а в России. А Россия где? Не в Башкирии? Россия вот там, а здесь Башкортостан. Где, например, Россия? В Псковской области, да? Ну, конечно, допустим. Да, наверное. Или вот в Кировской области. Хорошо. Знаете, какой у меня вопрос? А чем ваша избирательная кампания будет отличаться? Вот смотрите, возьмем того же Алексея Навального, уж извините, что я его все время поминаю, но просто если какие-то есть еще яркие политики, вот скажите, я их Нету. тоже приведу. У него борьба с коррупцией, допустим. А вы на что будете брать? Ну, просто там демократия, свобода слова, это такие довольно общие понятия, все будут про это говорить. Ну, на мой взгляд, бороться с коррупцией — это то же самое, что бороться с ветряными мельницами. Ну, что вы будете провозглашать? Можно десятилетиями вот такие бороться. понятный какой-то тезис. Слушайте, это очень такая обширная тема. Если я начну об этом говорить, это надо как минимум 2-3 отдельные передачи. Я просто хотел... Нет, у меня все сформулировано, все прописано. Я еще раз говорю, это огромная тема. То есть вы задаете вот общий вопрос. Мы ставим перед горой, вы говорите, вот опишите одним словом какая-то гора. Высокая, например. Перед Эверестом, допустим, понимаете? Перед Эверестом мы ставим. Как я пишу одним словом Эверест? Как я пишу одним словом свою политическую программу, которую я разрабатываю 10 лет? Пишите 2 предложениями. 3 я вам сказал. Свобода, демократия, равноправие. Я вам сказал. Я забыл, вернее, вы меня перебили по поводу, еще раз, права башкирского народа. Так вот это право на самоопределение башкирского народа, оно не несет каких-то преференций или привилегий, кроме ответственности. То есть первое — это юридическая сторона дела, то есть реализация своего права на самоопределение и создание своей республики. А второй момент, он духовно-нравственный, это ответственность за свою землю, за свою республику, за свое состояние. Слушайте, у нас с вами осталось совсем немножко времени, а мы почти весь эфир проговорили про вашу предвыборную кампанию. Давайте вот конкретные такие вопросы. Вы принимали участие в акции по защите шиханов? Да, принимал. Почему вы считаете важным участвовать в этой акции? Почему туда пошли? Ну, я считаю, обязанность любого человека с активной позицией не допустить дальнейшую колонизацию нашей республики. Вы себя ассоциируете, вот когда вы участвуете в такой акции, с позицией власти, которая тоже встала на защиту шиханов? Вы как-то вот вы консолидированы здесь в этом вопросе с Рустемом Хамитовым, например, ощущаете ли вы это? Но я бы сказал, что власть присоединилась к этому общенациональному протесту. Угу. То есть не мы присоединялись к власти, а власть присоединилась к нам. Слушайте, вот такой вопрос меня... То есть та же самая иллюстрация того чувства справедливости, правды и силы, которая за тобой. Вот какой вопрос меня беспокоит. Надо было, наверное, его вам раньше задать. Вот если эта нынешняя действующая власть в Башкирии предложит вам какую-то должность в правительстве, вы согласитесь? Вот это вот действительно чудесная ситуация, или, как вы сказали, там, сказочная. Волшебная. То есть я гораздо быстрее стану президентом республики, чем кто-либо мне представим, оттуда... мы сегодня много фантазируем, вот еще раз пофантазируем, вам предлагают место в правительстве. Вы согласитесь? Давайте тогда лучше о летающих тарелках поговорим. Нет, ну серьезно. Ну, я вам тоже серьезно. Вот летающие тарелки, на мой взгляд, это более такое... что-то реальное, чем то, что вы сказали. Ладно, если вам предложат, я у вас еще раз поинтересуюсь. Да, можем поспорить. Не знаю, слышали вы или нет, депутаты Государственного собрания Курултая Республики намерены популяризировать в школах Башкирии гимн и флаг. Даже соответствующий разработан законопроект. Как относитесь к таким идеям, чтобы там как-то рассказывали об этом больше, чтобы везде включали гимн? Ну, мне кажется, это слишком запоздалое решение. Если это делать, это надо было лет 10 назад начинать. Есть же поговорка: лучше поздно, чем никогда. Нет, это очень поздно. Как раз-таки слишком поздно.
потому что и гимн у нас никакой, он подлежит замене, и с точки зрения музыкальной эстетики, смысла, абсолютно беспонтовый текст этого гимна, то есть он вообще не соответствует ни историческому пути башкирского народа, ни его менталитету. То есть не надо такой гимн Вообще популяризировать. абсолютно такой гимн не флаг? нужен. Флаг тем более подлежит замене. Это какой-то, как я его называю, узбекский флаг, полуузбекский флаг из такой же печальной узбекской политической истории. Я тут много говорила о Навальном в эфире, и одна из последних акций сторонников Навального была совсем недавно, 5 мая, после которой задержали координатора штаба Лилию Чанышеву, юриста Федора Тельнина. Вот вы как оцениваете вот все, что произошло, как человек, который, в общем, прошел, да, подобный какой-то путь? Ну, не понял, что именно оцениваю. Задержание или саму акцию? Задержание, да. Вот люди вышли на несанкционированную акцию. Потом сказали, Федор Телин, например, что я, в общем, готов, чтобы вы меня задерживали. И полиция его задержала. Ну, конечно, это нарушение 31 статьи Конституции. То есть любой человек без всяких уведомлений, а Конституция это превыше всего, это норма прямого действия, не нуждающаяся в никаких пояснениях, разъяснениях. Мы имеем право собираться мирно, без оружия и так далее. Поэтому, конечно, все эти задержания это незаконны. А вы как думаете, почему это происходит? Я бы полиции порекомендовал больше еще задерживать людей. Больше. Десятками, сотнями. Значит, жестко причем задерживать. Я бы полиции посоветовал. То есть вы рассчитываете, что это вызовет волну возмущения в ответ? Конечно, пусть народ понимает, где он живет, пусть он озлобляется, пусть он радикализируется. Угу. А то у многих иллюзий ведь по поводу того, где они находятся. Чем хуже, тем лучше, в общем. Совершенно верно. Еще такой вопрос, не знаю, слышали вы или нет, про историю с депутатом Абзелиловского района, сельским депутатом, который был задержан на акции в прошлом году за отставку главы республики, и сейчас его могут снять с депутатской должности по требованию главы республики Рустема Хамитова, который считает, что раз у человека нарушение в декларации, а там 12 тысяч рублей не задекларировал, то, значит, он не должен занимать эту должность. А это действительно по закону так, да, Рустем Хамитов имеет право такие требования писать. Вот эта история, она вам кажется политической, да? Или это просто реальная история про то, что человек не задекларировал что-то, и вот получи наказание? Ну, я об этом слышал. На мой взгляд, это никакая не политическая история. Это, во-первых. Во-вторых, откуда вообще вот эта информация, что Рустем Хамитов причастен к этому? Он что-то подписал или что? Ну, насколько известно, да, он направил требования, которые должны рассмотреть депутаты этого местного совета. А у Рустема Хамитова есть такие полномочия. В прошлом году были поправки приняты в закон, по которому вот у него появились такие полномочия. Там же какой-то поселковый совет, да? Да, сельский совет. Нет, вы знаете, мне кажется, как бы кому не хотелось, здесь история вряд ли имеет политический подтекст. Во-вторых, я сильно сомневаюсь, что Рустем Хамитов вообще в курсе вот этого вопроса. Или кто-то за него подписал, или он просто подмахнул, не глядя. Камиль Мухамедьянов зовут депутата. Ну, неважно, я не знаю его. Это не уровень Хамитова, на мой взгляд. Ну, человек участвовал в митинге в защиту башкирского языка, какую-то активистскую деятельность ведет на территории своего поселка. Вы считаете, что это не политика? Я имею в виду действия Хамитова в этой истории, не политика. Ну, слушайте, если вы ведете политическую деятельность, вам для этого вовсе не нужен мандат чего-то. Депутата хоть какого уровня. Вот хоть мы же начали с госсобрания, да? Я вот никакой не депутат. То есть не надо расстраиваться, если лишат Я вот этого никакой не депутат всю свою жизнь. Ну вы же понимаете, что просто больше полномочий у депутата. Никаких полномочий. Ну запрос пишешь, тебе обязаны на него ответить, Да я и так например. напишу запрос, мне любой ответит. Ну не факт, что Почему и дольше отвечать будут, и могут отписаться. Без всяких депутатских мандатов, корочек, там еще чего-то. Я больше политик, чем кто-либо здесь, в республике. У депутатов есть какие-то реальные полномочия, там, законы принимать, хотя бы вносить, понимаете, вот у вас нет. Ну, вот у вас нет таких какие полномочий. законы, что они могут внести? На местном они могут уровне только вынести что-то из госсобрания, неучтенное. Вот и все, что они могут.
Они никто и звать их никак. Ну, то, что люди не используют... Жопы со значками, как Арсен Нуриджанов говорил. То, что они не используют все возможные инструменты, как бы это один разговор, но они у них есть, понимаете? Вот, по закону они у них есть. Другой вопрос, как это реализуется. Я еще раз говорю, ни у госсобрания, ни у администрации, ни у кого бы то ни было, там, ни у Верховного суда, у них нет чувства, ощущения силы, правды и справедливости. А без этого власти нет. И де юре у нас власть есть, а фактически власти у нас нет. У меня еще такой вопрос к вам. И поэтому никакого госсобрания тоже нет. Глава администрации Уфы Ирик Хилалов на одном из последних оперативных совещаний высказался по поводу жертвоприношений в праздник Курбан-Байрам. И он сказал, что нужно перестать, цитирую эту кровавую резню, конец цитаты, и все делать цивилизованно в одном конкретном определенном месте. Вот вы согласны здесь с Ириком Елаловым? Или вы считаете, что это, не знаю, не его компетенция, не нужно ему вообще как-то в это вмешиваться и комментировать подобное? Ну, скорее всего, это второе, то, что вы сказали. То есть мэру Уфы поменьше надо вообще выступать, говорить, а побольше работать. Это, во-первых. А мне кажется, одно другому не мешает. Я не знаю, что он там... Он действительно сказал вот эти слова, да? Кровавая резня, да, действительно сказал. Но вот тем более ему надо за своим языком следить. Значит, и здесь речь идет что он такого сказал? Речь идет о религиозном, ритуальном жертвоприношении, которое санкционировано на самом-самом верху, без участия всяких мэров, пэров там, и прочих субъектов. Вот. А другое дело, что действительно, скажем, делать это в каких-то специально отведенных местах, не травмируя психику особо впечатлительных граждан, это да, но об этом не надо делать громкие заявления. У тебя вот как раз тот случай, о котором вы говорите, ты мэр, у тебя много полномочий решить это вне публичной сферы. Собери имамов, собери муфтиев, обсудите вопросы, все. Зачем об этом кричать? Ну, а потом ты все равно Пусть Ирик Елалов лучше мостом займется. Потому что страшные пробки, сейчас лето, многокилометровые. И пусть лучше Ирик Елалов пройдется между вот этими рядами автомобилей, которые стоят на проспекте Салавата Юлаева, и послушает, что о нем говорят. Ну, я думаю, уфимцы. Что он это делает. Почему вы думаете, что он должен заниматься только мостом, а все остальные вопросы? Так пусть он мостом. Это самая сейчас животрепещущая тема. Каждый Люди выезжают в города, вот, то есть эти сады свои на даче. О чем он раньше думал? Слушайте, у мэра много в городе функций и проблем. Почему он должен говорить только о Вот именно, мосте? У мэра миллионного города очень много функций и проблем, поэтому он пусть работает, а не болтает. То есть вы считаете, что в истории с Курбан-Байрам просто нужно было это как-то решить между собой, и главное не озвучивать это? Разумеется. И вообще это не епархия и не полномочия мэра, когда речь заходит о религиозном действии. А кто должен это... Общество как-то должно договариваться с религиозными людьми? Допустим, атеисты должны как-то договариваться с людьми религиозными? Конечно, где они? Поэтому я же и сказал. У нас, наверное, очень много площадок таких. Я не знаю таких площадок, где бы взаимодействовали атеисты, религиозные деятели, могли о таких вещах договариваться. Возможно, и где-то есть. Их. Я не знаю, потому что для меня проблема кровавой резни не стоит. Давайте так будем завершать наш сегодняшний эфир. Тут пишут какие-то там мнения, вопросов больше нет, в основном это какие-то реплики. Я вам их после эфира прочитаю. Тут, в общем-то, вас и хвалят, а кто-то и ругает. Спасибо вам за эфир. Сегодня у нас в гостях в программе «Персонально ваш» был политический деятель Айрат Дильмухаметов. Меня зовут Дарья Кучеренко. Всего доброго. До свидания. Никакого секрета. Мы говорим все, что знаешь. Радио «Эхо Москвы». Открывашка. По воскресеньям